Ну, здравствуйте, Виктор Федорович. Здравствуйте, здравствуйте. Я, кстати, смотрел ваше прошлое интервью. О -о -о. Мне оно, так сказать, зашло очень интересно. Я картон, Конечно, картон. не как батон в одно место. Но ладно. Ну короче, посорел. Я вам хочу сказать, что. Ну, э, так сказать, Лукашенко, вот, е, его не надо было первым питать. Питать меня надо было первым, а, этого, как его называют, господи. А, Кадырова, Кадырова первого бы спитали, вот, он бы нормально бы рассказал, что там было. А то Александр Григорьевич, такой, так сказать, не э, сказал, что аж, э, ну, не можно, ну, как, как так можно? Ну, как-то так можно. А але до чего вы вспомнили э, про моє интервью? Что никак не связано. Это никак не связано с тем, что у нас на фоне стоит. Ва, на вашей территории. Это что? Это не было. Я тут ходил, а... батон не сбирал, этого не было. Получается, Александр где десь в перервах наклав целый перечеп бат... картошки у нас тут, у вас тут точнее. Не, я знаю, что он наклал, а я ж не знал, что аж, аж такое. Я ж думал, там немножко, а тут ни, ни хера себе множко. <реш> ну, блин, я просто... Заготувал... У меня Людочка я... столько не кладет, сколько он. Ну, я просто заготовал несколько вопросов, связанных с этим перчатком, но ну, если это не вы будували, ну... Ладно, тогда мы вычеркиваем эти вопросы, блядь, получается. Ой, блядь. Мы знаем, до речи, что эта территория належала колись вашему такому недругу пингвину. Так вот, вопрос до вас від ваших, от наших подписчиков. Куди пропал пингвин? Какой пингвин? Я, так сказать... Давно не ездил туда и не видел пингвинов. У меня были... Отличусь от темы немножко. У меня были не пингвины, у меня были страусы. Вот то, вот то я видел, то вот я знаю. А пингвина не знаем то есть, Вообще... не знаю, да? Не, не, я такого не знаю, не. Ну, тогда вы не знаете, сколько стоило было строительство золотого этого причепа, да? Бо, це, бо саме вы золотыми унитазами в свой час, золотыми... Ну, Парки давай, нам, давай, да? в, в, давай не будем вертаться от когда я это мог, а сейчас не могу, тоже. не трави мою душу. Ой, бля, ладно. Ой, я твою мать. Тут еще одно питание от нашего подписника, который сидит э, у нас на сервере за а, таке... За наркоту, не вибачаюсь. За а, да. Засу... Ты... пожалуйста. <laughs> Ты коррупционер? Я коррупционер. Курю, Курю yes. <laughs> ну, так сказать. Э, ну, если поглядеть, сколько я спиздил. В принципе, в принципе. просто. Да, на Нет, это не мое. Короче. Короче. Вот посред, сколько я не спиздил, не, на это. Ну, можно сказать, я не коррупционер, я немножко пиздобол, я немножко больше спиздил, чем можно, было. Коррупционеры — это вся Верховная Рада. Ну, вот там было корруп... Забыл. Ну, давайте Все. трошки раду відкладемо, бо тут є питання від підписника ще одне. Раз ви дивилися моє минуле інтерв'ю з Олександром Григорьовичем. В минулому інтерв'ю Олександр Григорич переплутал свого сина та вашого і признався, що запихну... запихав йому дещо по самій лікті. Як ви до цього ставитесь? Як я до да вас ставлюсь? Да, я... Сука. Называется, обыграл в ошибку, блядь. Ой, блядь. Да. Я ж, ж казал, что буду разрывна, блядь. блядь. Ну, так сказать, если он засунул по локоть это значит что у него был план и он не просто засунул он проверял что нет геморроя я хочу сказать а я так проверял я до все когда врача ходил у мне ж, это как у геморрой лечил не называется вроде бы. короче лечил Та же сама фигня, но только полностью. Прям засунул полностью ручечку. Конечно, и оттуда, и оттуда, но то такое. Ручечку в плане шариковую ручечку? Да? Не, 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 не ручечку, ручку, ручечку. прямо ручечку, хорошую такой, знаешь, толстый. Хорошо. Мясную, господи, руку засунул, что ты? Ну да, да, хорошо. То, то Вы до цього ставитесь крайне положительно, что вашему сыну пропихнули туда. Ну, да. Ручечку. Что <клес> <клес> ты замолчал? Ну, тебе претензия. А? Что ты молчишь? Говори, давай. Вопросы, есть у тебя еще. <клес> ну, я к этому могу сказать так. Немножечко положительно. Знаешь, почему? Ну, давай. Потому что, потому что, у него не было ничего, что ему можно было бы туда поссорить. Тоже, если он уже туда засунул, мне кажется, что... Вы можете тоже засунуть. Ну, уже, уже как бы хорошо уж. Проверил, так проверил этот геморрой, и все хорошо. Чисто первопроходцем был, а вы следующий в очереди. Я. Кто, я? Да. Я не, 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 на, не на его руку, а саме до, до вашего сына, до, до Сашеньки, да? Просунуть ему. ладно, нехай. Ну не важно. Да, не важно а, Так, Фух. ну задавай вопросы, а, Раз у вас не... на фоне вы не знаете, чей прицеп, то, то вы не. Не, но ну, если там картошка, знаешь, э, Григорыч. А, Тобто нам очікуваты на сервере причеп золотых батонів? Я конечно извиняюсь. Но мои батоны, пожалуйста, не трогайте. А если да, сильно захочется. Только Сашенька может их трогать. Я, я, я просто на вертолете свинтю отсюда, куда-то из другое место, и все. Окей. <как> okay. Раз мы заговорили про золотые батоны. Я задавал цепитание в минулому эпизоде, в минулом интервью Лукашенко. Так, как вечевать в срате золотый батон? Ну как? Ну, ошушается, конечно, интересно. Когда в тебе не просто батон, а именно золотой, он, конечно, Мягкий. там, да... Пластичный. Поработал немножко... Ну, короче, я тебе хочу сказать, что ощущается он так само, как ощущалось вот это вот. Ну, не важно. Вот эта пляшечка, да? Я какая пляшечка, тебе прошу. Не важно. Я же говорю, не важно. Да, сюда, давай да. Как ваши зубы поживают после обживания золотого батона? Мои зубы? Да. Ваши золотые зубы после обживания вашего золотого батона. Мои зубы, так сказать... Не выбить, не поломать. Не, не, Кадыров не приходил. Э, так сказать, поживают они хорошо. До того момента, до того момента, когда я понял, что они не золотые, они немножко сребные. Короче, железные, сука, сделал мне. Золо там золотое только покрытие. А пощухал, а, ну, не туда, не сюда. Короче. Получается, наебали, О, заплатили. Не, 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 ты шо. Я потом просто себе еще раз поделал, золотые зубы сделал. Нормальные такие, хорошие. Ну только не из батона. Из, бат... из, батона там немножко полишалось. Окей. Ай. Блин. Ну говори, что ты, господи. Пытание, окей. Как часто, час, ну того самого, с золотым батоном, с вашим Влад Властелином Путька, вы короче, да ему остановитесь. Я так сказать этому Только рад, мы знаем. Старому пердуну. Старому пердуну. Это кричал еще в 2014 году. А сейчас вы кричите. Когда я, да, да да я скажу. Когда я седал на вертолет, он сказал, что лети ко мне. Я сказал, я не хочу, то а, остановитесь. Вертолет остановился. Немножко упал, а потом назад полетел. Я думал, вы скажете, что вы кричите ему сейчас, только продолжай. А! Не, продолжай это Григорич. <laughs> ну, не ваш. Окей. Повернемося трошки в минуле. До вашего первого випадку, когда ся... чьи-то яйца торкнулось вашей головы. Какие были ваши тогда відчуття? А? А, тем, ну, ведь у тебя было такое, не бы, так сказать, Ну, что-то твердое. Но я понял, что это, это было именно страусиное яйцо, потому что если обычно, то оно не так бы раскололо мой череп. Вот. А что, раскололо ваш череп? Там можно можно предположить, что у вас зараз золотый череп. Ну, не важно. Ну, Реакции... может, ага. я не помню. <laughs> ну, оно оно заросло уже все, что ты хочешь. Окей. Okay. Так чи могли бы тоді подумать, что для вас это скоро станет нормой, коли у вашего обличчя торкаются чи яйца? Ну, можете и так, можете и нет, я не знаю. Это было очень. Э, ну, это сколько уже? Май майже 12 год тому. Ну, из них 10 тюрьмы. Было... Да, из них 10 год тюрьмы, как провел у меня Сашенька. Ну, не важно. Продовжай, продолжай, ну, вас... да, не важно, продолжай. ну, вас. я тут, да, последнее питание, да, от подписчика тоже, да. Вилку и на золотый батон раз? Так, вилка и это я... Нет, ему. Я забыл, как его звать, господи. Он в Кремле сидит, да, боевый кусок. Как его звать, господи? А, Шейгу, Шейгу. Вот ему, да. А я бы на батончик. На золотый я... батончик. Попрошу. Я, не, я бы себе просто, я бы себя весь сделал бы золотой, было бы интересно посмотреть, как, как оно выглядит. Что самое? Ну, в середине все золотое. Нихуя себе. Ну, ну, прикинь. Да вы, блядь, золотых дел мастер, я так я... разумею. Не, не, я просто дал... Вой... О, ну, неважно да ні, якраз как раз важливо мы же все не, не, раскрываем не, не вашу особистість здесь тут а мы не важно не важно ну окей ладно раз мы уже все вопросы майже использовали. окей Повертаємося до мы напевно, знали українську украинскую литературу учили в школе там на Донбасе да Ну. Но... Может и учил, але я уже не помню. Ну, вот такое питание от нашего подписника с ником Панасмирный. Хиба ревуть волы, як причепи повні. Хиба, хиба ревуть. Хіба ревуть. Да, ревуть. Может ревуть? Не, ревуть, э, пердак, вибач, э, ревуть. Ревуть. <laughs> да. Ну, хиба ревуть, рыбу... короче, <laughs> может и да, а может и нет. Ну, Лукашенко... А, не гриборочко, гриборочко, да. Ну, Лукашенко ж мне это все, ну, не важно. Да, окей. Ой, ну, и остальные, да, питания, да, как раз в, на, в, нам в тему, да. Сколько ваш рекорд стрибков на пеньках, бо Лукашенко сказал в прошлом видео, что у него 50 пеньков за раз, да. А скільки... 50 пеньков за раз? Да. Он что, ебанулся или что? У меня всего было 10 пеньков. Ну, все ну, конечно, все в сраку были, но ну, неважно. Ну, вы все-таки президент, а вы пиццилка. Я тоже президент. Лиги темных? Легитимных. Нет, вы президент лиги темных. Ну, хай бы легитимных. Ну, чуть темных, хорошее. Все ж поняли. Ну, так что с пеньками-то, да. Який рекорд? Ну, у меня рекорд есть вот по кругу. Весь по кругу считать. ну, ну да, майже такой самый, как у Григорича. Ну, вам лучше знать, когда пускают по кругу, да. А, а какой пускаем по кругу? Я не пускаю <laughs> никого по кругу, это только Людочка может. <laughs> <laughs> вот. Ну да, вы не пускаете, а вас пускают. <clears throat> не, пускает только, нет, это... лишь из бразерс и лишь из шкартопели. Ну, да, сзади вас он пуск по кругу. Стоит yeah. а, сон, а, да, по а ты же знаешь, да, что я снимал, как он это все делал. Да, да, Лукашенко воспринимал. Ой, воспринимал. Не, воспринимал... воспринимал он, конечно, это интересно. Но рассказывал он это не очень интересно. Потому что, ну, как говорится, высрать столько картошки с одним разом. Ну, все-таки. Эти... Ну, 10 прицепов это я могу. Абукадыров. Это как это как посмотреть. Ну короче, этот прицеп, э, так сказать, он наклался одним разом. <свят> Я ну, это. Ты бы видел это отращение, когда его Коленька это все лопатой туда греб. Он это немножко зачистил, там было побольше. А Коленька справился и немножко под... под, под, хотел, под ну, не важно. Ну, подъел, ну ка <laughs> Ну, немножко картошечки, да. Да, немножко картошечки. Для бизнеса. Да, чисто для бизнеса. О, кстати, раз мы заговорили про бизнес Александра Григорьевича, он там рассказывал, что швидко картопольку раскупил. А вы в него купляли эту картопольку? Ели ее? Пробовали? Я? Да. Вот, вот. эту? Ну, я бачу, что вы... он у вас целый перцеп за фоном. Скорее всего, все у него и куплено. Не, я, я просто, ну, как когда... бы... А, це вы, это вы сами, да? Це вы сами за вчера. <laughs> не, не, я хочу тебе сказать походу его. <laughs> ну, я дядь, просто ну, я, я не знаю. <laughs> ну, э, посмотри. Ну, э, а, не, все-таки его. Я ж у него это, как говорится, а, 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 анализы брал походу его, потому что цвет твой же. Цвет тот же. Я просто это людочка купляла у него. Я походу понял, что это его и было, потому что так штыняло на всю квартиру, я думал, это кот сдох. Ну а по страусу. А страусы а да, в Украине остались. Ну да, по Сашенька. Не, Сашенька у нас... Давно. На да, может по столом, где ты тут? Сын ёпта. Где ты тут лазишь? Калой. Калюня, ёбаный врат. Винный Калюня, ведь Сашуня. Калюня трошки. Стоп, Коля, блядь, что ты тут робишь, нахуй? Что ты делаешь, епта? Да, нахуй. Yep, да. да, да, uh, ну да, на цьому наверное, будем заканчивать. Да? Конечно, закинчу. Кинчаты, по... да. я кажу. <laughs> <laughs> uh, uh, кинчаты можно тільки если у тебя есть интересные планы, Это у меня нету. До свидания. Попрыгал я, короче, по пенькам. Расскажешь Григорий, что я по пенькам все-таки прыгал. Да, да, все хорошо. Так, все, ёб твою мать! твою мать!